Добрый день, уважаемые подписчики и гости канала. Олимпийский комитет России официально сообщил, что фигуристка Камила Валиева заявлена на короткую программу в командном турнире Олимпиады в Пекине. Соревнования в короткой программе в женском одиночном катании состоятся 6 февраля, начало запланировано на 4 часа 30 минут по московскому времени. После первого дня командного турнира сборная России занимает второе место 26 баллов. На первой строчке идет команда США 28 баллов. Дарья Усачева: очень приятно читать сообщения, как меня ждут, любят и верят. Фигуристка из группы Этери Тутберидзе Дарья Усачева поблагодарила своих болельщиков за поддержку во время восстановления после травмы. В ноябре Усачева получила повреждения на раскатке перед короткой программой на Гран-при Японии. 2 февраля стало известно, что Усачева вернулась к тренировкам. За эти 3 месяца я получала сотни добрых слов поддержки, мне очень приятно читать сообщения, как меня ждут, любят и верят в меня, я прочитала почти все. Эти фотографии получились очень добрыми и теплыми, несмотря на уличный холод, поэтому делюсь этим теплом с вами. Спасибо вам за эту поддержку, не теряйте, буду появляться тут чаще, написала Усачева. Иностранцы заподозрили подвох во втором месте Анастасии Мишиной и Александра Галямова, это какой-то абсурд. На Олимпийских играх 2022 в Пекине продолжается командный турнир по фигурному катанию. По итогам первого соревновательного дня в составе сборной России третье место в мужской короткой программе занял Марк Кондратюк, Виктория Синицына и Никита Коцалапов, вторые в ритм танца, Анастасия Мишина и Александр Галямов, вторые в короткой программе. Больше всего споров породило при этом именно выступление Мишина и Галямова. Судья из США Пегги Грэм поставила российской паре меньше всех баллов 81,12 по сравнению с остальными арбитрами. Пегги дала самую высокую оценку китайской паре Вэнь Цзиньсуй, Сунхань 84,80, что и позволило им обойти россиян. Разница составила всего 0,19 балла, и некоторые болельщики заподозрили нечестное судейство в пользу американской команды. Мотив также предельно ясен, ведь на кону победа в общем зачете. Кроме того, стоит отметить, что 5 из 9 судей поставили Анастасию и Александра на первое место, в том числе и арбитры из Китая. Свое мнение на этот счет высказали зарубежные фанаты фигурного катания. Китайцы продемонстрировали отличную программу, но у россиян, все же, она сложнее и от этого лучше. Лично я не вижу китайскую пару на первом месте. Это абсурд, россияне явно превзошли китайцев. Похоже, эти соревнования обещают быть напряженными. Русские смотрелись потрясающе на льду, они заслужили победу. Китайцы впервые выиграли у русской пары, опередив их всего на 0,19 балла, вот это драма. Может, должностные лица перестанут обкрадывать Мишину и Галямова. Давно заметил, что судьи часто обращаются нечестно именно с главными претендентами на медали. У Мишина и Галямова были более сложные прыжки, поэтому я понимаю, почему россияне находятся в замешательстве. В голове не укладывается, как китайцы их обошли, конечно, обе пары выступили на высочайшем уровне, но русские показали просто великолепный прокат. Мишина и Галямов превзошли китайскую пару, очевидно же. Я просто в шоке от такого результата.